Если ваш сын, я имею в виду коррупционера, его сын, дети, супруги работают в государственных службах, мы сразу их будем снимать, где бы они ни работали, в каких бы должностях они не были. Если даже о себе не думаете, думайте о своих детях. Подумайте, пожалуйста, о своих детях. Не совершайте такие преступления. Кроме того, здесь студенты тоже присутствуют, да, как мне сказали. Студенты есть? Студенты, пожалуйста, встаньте, если есть. Вот студенты. Встаньте, я вам обращаюсь. И я вам говорю, тем, что перестаньте собирать деньги. Вы поняли? Перестаньте собирать деньги. Вот. Вот именно, что отличник собирает. Именно, что староста собирает. Понимаете ли? У нас есть такая информация, что староста собирает деньги и передают там последующим преподавателям. Я всю ситуацию знаю. Меня никто не может обмануть в этой сфере. Поэтому, уважаемые студенты, будущие руководители нашего государства, нашего общества, обращаюсь к вам. Пожалуйста, с вас давайте, себе начинайте. Хорошо? Не собирайте, передайте другим студентам тоже. Теперь будет отныне, будут привлечены те люди, которые собирают средства также. То есть студент-староста, если собирает средства у студентов без поводов для передачи взятельства, если мы это докажем быстро. Так? И этого студента тоже посадим. Имейте в виду. Передайте нашим уважаемым старостам. Я тоже был когда-то студентом. Тоже был старостой. Но я тогда не собирал, я учился в России. Так? Поэтому передайте старостам, тем лидерам групп, чтобы они не собирали и не стали этого делать. Если до этого делали, все, давайте остановимся. Человек где-то когда-то должен остановиться, где-то. Страна тоже остановилась на край пропасти. И мы пошли сейчас в рост. Вы тоже остановитесь. Мақұл бы? Düşündüğünüz мен айтқан сөзімді. Я вам жестко говорю, почему? Потому что вы являетесь моими детьми. Вы еще младше моих детей. Некоторые из вас, возможно, даже мои внуки. Поэтому я вам говорю тем, что, ребята, остановитесь, студенты уважаемые. Больше не собирайте денег. С вас и начинается. Преподаватель не может пойти у каждого студента брать. Такие преподаватели тоже есть, кстати. Но в основном собирают наши старосты, чтобы этого не допускать. Мақұл? Хорошо, пожалуйста, садитесь. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Мамлекеттик деңгээлдеги эң негизги маселелердин бири болуп атат. Коомубузду өзгөртөбүз десек, мамлекетибизди өзгөртөбүз десек, эртең эле ушул жыл башкасын айтпайын, залда отурган эле ага эжекелерибиздин, баардыгыбыздын бала чакаларыбыз, мамлекетибиздин келечеги ушул маселеден башталышын туюшубуз керек болуп атат. Башка бир экономикабыздагы, финансыбыздагы жана башка маселелердин баардыгы именно ушу коррупция маселесинен башталышын баарыбыз туюшубуз керек болуп атат. Эгерде биз коррупцияны ооздуктай алсак, коррупцияны азайта алсак, токтото алсак, анда ошол эле баягы айткан экономикалык маселелер, ошол эле айткан билим берүү маселеси, ошол эле айткан финансылык маселе, ошонун баардыгы өзүнөн өзү кайсыл бир деңгээлде чечилүүгө шарт түзүлүп кала тургандыгын билишибиз керек болуп атат. Мы не обращали на сферу образования за эти 4 года. Мы считаем, что где-то мы посмотрели всего-навсего около 3% охвата всего объема работы. То есть практически мы не трогали вас.
университетов, школ и всего другого. Мы не трогали вас практически. Мы занимались другими, вот, оргпреступностью, занимались государственной коррупцией, все другое. А вас, сфера образования, не трогали. Вот только пришла к вам очередь. Имейте в виду. Я открыто говорю вам. Пришла в очередь сфера образования. Теперь мы будем досконально заниматься с каждым университетом, каждым учебным заведением. Теперь мы будем работать с каждой школой. Так как уже оргпреступности нет, сами знаете, да? Какая у нас была оргпреступность? Ташиев 2 жылда коррупциянын деңгээлин 5-10% чейин түшүрүү керектигин айтты. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет 2020 жылдын октябрь айынан ушул мезгилге чейин атайын кызмат билим берүү системасында иштеген 34 кызматкерди, 4 ректор, 1 проректор, 10 директор, 6 декан жана алардын орун басарлары 13 окутуучуну кылмыш жоопкерчилигине тартканын билдирди. Коррупциялык иштерге аралашкан деген негизде 42 кызматкер жумуштан бошотулган. Мамлекетке 207 миллион 700 миң сом кайтарылган. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкекте билим берүү жана илим министрлигинин жетекчилери, жогорку окуу жайлардын, кесиптик лицейлердин жана колледждердин кызматкерлери менен өткөргөн кеңешмеде айтты. Камчыбек Ташиев Кыргызстанда 2025-2026 жылдары өлкөдөгү коррупциянын деңгээлин 5-10% чейин кыскартууну пландап жатканын, ушул тапта көрсөткүч 30-40% экенин кошумчалады. Ал буга чейин жемкорлук 70-80% чейин жеткенин билдирди. Атайын кызматтын төрагасы билим берүү системасынын кызматкерлерин коррупциялык иштерге аралашпоого чакырды. Президент Садыр Жапаров 2024 жылы 31 декабрда коррупцияга айыпталгандарга жазаны күчөтүү тууралуу мыйзамга кол койгон. Ага ылайык коррупция беренеси менен соттолгондорго мамлекеттик кызматтарда иштөөгө өмүр бою тыюу салынат. Если ваш сын, я имею в виду коррупционера, его сын, дети, супруги работают в государственных службах, мы сразу их будем снимать, где бы они ни работали. Каких бы должностях они не были. Если даже о себе не думаете, думайте о своих детях. Подумайте, пожалуйста, о своих детях. Не совершайте такие преступления. Так как все преступления начинаются с системы образования. Мы все выходцы оттуда. И врачи, и милиционеры, и прокуроры. Все мы выходцы оттуда. Понимаете ли? Мы все являемся вашими детьми вас, то есть вашими учениками. Поэтому и отныне так же будет, эта история будет повторяться. Отныне система такая же. Следующее поколение врачей, милиционеров также будет выходить из ваших рук. Поэтому вы должны воспитывать наших студентов. Вы должны оказать им содействие. Многие, у меня сейчас очень много информации по образовательной части, мы их собирали, сейчас еще собираем, скоро начнем принимать меры, так? Скоро начнем принимать меры. И вам это все я открыто объявляю. И в этих информациях мне поступает, вот такая интересная информация поступила, о том, что студент не учится здесь, он находится где-то там в трудовой миграции, где-то что-то, так, за него проставливает. Вот это зачеты, экзамены, и он становится студентом следующего курса. Заканчивает, получает дипломы. По этому поводу мы строго будем прослеживать и смотреть. Следить. Исключайте. Это будет надо. Отчисление. Вот. Отчисляйте, пожалуйста, таких студентов. Отчисляйте. Не оставляйте их. Лучше 10 человек выпустить с хорошим образованием и с дипломом, чем 100 человек, которые необразованных и не, как бы, не получающих образования и просто так покупающих дипломов. Давайте выпустим 10 человек. Никто вас как бы не обязывает, что вы обязательно должны выпустить там 100 человек. Не надо 100 человек выпускать. Выпустите 10-20 человек, но зато с хорошим образованием, которых мы можем применить в нашем
в хозяйстве, как говорится, в общественной жизни. Ушуны қараңыздар, урматтуу ректорлар. Бұл жерде негізден жетекшілер отырасыздар да, туралы, урматтуу ректорлар. Ушуны қараңыздар. Дайте поручение всем своим преподавателям, деканам и другим, что если человек не учится, исключайте, отчисляйте его из группы, отчисляйте из университета. Пусть он тоже понимает, он возвращается через год, будет, если он захочет учиться, будет учиться. Если он не захочет учиться, пусть не учится. Не надо заставлять человека, чтобы он обязательно у него в кармане был диплом. Не надо заставлять. Вот систему образования мы должны менять. По этому поводу Министерство образования также должно работать активно и внести свои коррективы. Так? Внести свои коррективы. Так, будем еще проверять тех студентов и наших уважаемых преподавателей тем, что как они собирают средства, как они собирают взятки. Это оно у нас есть. Вот почему мы должны скрывать? Давайте будем говорить открыто друг другу, в лицо. Это у нас есть. Да, может быть, среди вас есть, не то, что может быть, обязательно есть среди вас очень хорошие, честные преподаватели, честные руководители. В этом я не сомневаюсь. Оно есть. Қырғыз айтып қой, бір қарыны бір құмалақ чиритет дегендей. И среди 100 руководителей 10 человек, если будет взяточников, это считайте, что вся система уже как бы испорчена. Поэтому мы будем бороться с этой нечистью, будем вкладывать усилия, все будет соответствовать нашему законодательству. Да, многие взяточники будут теперь очень жестко будет наказаны. Оргпреступность была такая, что воры в законе, положенцы, смотрящие по всей стране охватили власть. У них была система такая же, как у государства. У них был президент, вор в законе, так, и остальные. По областям, по районам, по городам, смотрящие и положенцы собирали деньги у предпринимателей, у всех других там. То есть у них своя структура такая, очень мощная была. Нам пришлось принять вынужденные меры. Я вам более того скажу, чтобы вы убедились, уважаемые работники сферы образования, вы убедились, я вам скажу правду, тем, что мне пришлось принять решение о ликвидации воров в законе. Понимаете? Ради государства. И это решение я принял, я вам сразу скажу. И мы его ликвидировали. В дальнейшем ликвидировали его сообщников, его других членов оргпреступности. И сегодня страна освободилась от этой путаницы. В стране нет оргпреступности. Это единственная страна в Центральной Азии, даже вообще не в Центральной Азии, наверное, постсоветских стран, у которого не имеется оргпреступности. Сейчас предприниматели никому не платят, как ранее. Базары, рынки, торговые центры и все другое. Все платили. Сейчас никто не платит. Первое время, когда после того, как мы их ликвидировали и убрали, даже предприниматели бегали, они искали, кому платить. Понимаете? Даже они к нам приходили, кому теперь платить, кому теперь отдавать те средства, которые они десятилетиями отдавали. У оргпреступности, уважаемые участники заседания, была огромнейшая сумма. Мы у них миллиарды отняли в долларовом исчислении. Миллиарды отняли. Сейчас у них ничего не осталось. И не будет дальше. Дальше не будет никакой оргпреступности, никаких бандитов. Да, хулиганы будут. Криминогенная обстановка будет, она остается, жизнь есть, она будет продолжаться. Никаких, это когда никто не может гарантировать. Но оргпреступность не будет в нашей стране. Даже нашу страну начали прогибать под другими лидерами оргпреступности других стран. Вот Салим Байватчаев в Узбекистане. Он полностью контролирует нашей страны. На юге
все лидеры оргпреступности, все крупные бизнесмены, даже политические какие-то деятели, депутаты парламентов, к нему шли, с ними собеседовались, и что он сказал, то они исполняли. Понимаете? Теперь этого не будет. Наша страна, сами по себе будем развиваться, никакой оргпреступности не будет. Вот также, когда мы начали бороться с оргпреступностью, нам говорили, да вы никогда не победите, никогда у вас не получится так, что вы тут же сидит Кольбаев, тут сидит тот, Досонов, Дженго, Ваше. Все везде сидят, и вы что вы будете сделать? Ничего не сделаете. Завтра же продадитесь, все, останется на свои места. Все так говорили в течение 2-3 лет. Но все-таки мы это победили. И коррупцию также победим. Когда я коррупции сейчас говорю везде, всюду разговариваю и встречаюсь с руководителями, все усмехаются. Многие усмехаются надо мной. Все думают, вот вышел человек, говорит нам сказку, и коррупции никогда искоренить невозможно. Искореним мы, уважаемые. Искореним вместе с вами. Вот посмотрите, нам потребуется 1-2, и мы это отрицательное явление в нашем обществе искореним. Не будет коррупции в нашей стране. Если она даже останется минимальным образом, минимальный уровень останется коррупции в нашей стране. Но как ранее было, все общество занято было с коррупцией, этого теперь не будет уже. Этого теперь уже не будет. Вам уже показали тем, что когда в 2020 году, в октябре месяце, во главе с Адамом Ходжоевичем новая власть пришла к власти, управления государством, по нашим данным, коррупция была охвачена вся страна, все общество. Приблизительно это было на уровне 70-80%. Это что означает? Везде, всюду была коррупция. Начиная с садиков, заканчивая до кабинета президентов, была коррупция. Что нужно было делать? Было полностью разложено, произошло разложение структуры управления государством. Я вам приведу один пример, что когда произошло столкновение с Баткенской областью, с таджикскими военнослужащими, когда у нас произошел этот конфликт, что у нас случилось? В мае, то есть это произошло в мае, 30 апреля, 1 мая 2021 года. Это было полгода, как мы пришли к власти. Мы вышли с ними, как говорится, конфликтоваться ни с чем. У нас ничего не было. Вот здесь сидят наши военные, они не даст мне соврать. У нас ни одна машина, боевая машина, не завелась. Ни одна машина не вышла на защиту Родины. Так? Наши солдаты Министерства обороны, в основном солдаты пограничной службы, выходили только с автоматами и пистолетами, произведенные 50-40 лет назад. Ничего у них не было. Даже у них бронежилетов не было, чтобы одеваться, выходить. Поэтому у нас потери были большие. Так. Наши солдаты пограничной службы выходили охранять государственную границу на тех УАЗиках старых, которые нам выдавали лет 10, 15, 20 лет назад. Или на этих портерах. Выходили и прямо на портере садились и охраняли государственную границу. У них других боевых машин не было. Не было возможности одеваться, охраняться. Зарплата была 15-17 тысяч сомов. То есть практически государство даже не смогло обеспечивать свою национальную безопасность. Уже не говоря о других отраслях нашей общества. В таких условиях нам пришлось начинать работать. И благодаря активной позиции нашего уважаемого президента Садама Ходжоевича и хорошей слаженной работы команды его пришли к сегодняшнему дню. Сегодня какая ситуация? Я сразу же скажу, что какая ситуация, я уже вам рассказал, какая ситуация была в Министерстве обороны, погранслужбе. Сейчас какая ситуация? Тогда, когда у нас случился этот конфликт, у нас была только единственная одна машина, бронированная, гражданская машина, джип был, который
нам когда-то, оказывается, подарил Крем-авторитет Эркин Мамбеталиев. Так? У погранслужбы единственная машина была. С этой единственной машиной мы возили боеприпасы, там, где происходили столкновения, и вывозили оттуда наших убитых или раненых солдатов. Другого выхода не было. Единственная машина была. И то эта машина была гражданская. А сейчас какая ситуация? После мы начали вести работу слаженную. В данный момент ситуация кардинально изменилась. В вооруженных силах, погранслужбах. В данный момент наши вооруженные силы являются одним из самых боеспособных в Средней Азии. Ситуация изменилась. В данный момент в погранслужбе имеются новые бронированные автомашины, изготовленные по нашему заказу в Дубае. Так, солдаты на чем ездят. Новые бронированные автомашины, заказанные нами в России, «Тигры». Всего их энное количество, несколько, уже сотен машин. А в данный момент все склады, есть новые склады, вары, полностью боеприпасы, вооружение, военная техника полностью обеспечена у нас. Поэтому спокойно живем, спокойно стало, все решается, все вопросы стали на свои места. Так? Более того, в данный момент у нас имеется уже в открытых источниках, это тоже есть, это можно объявлять, и все это вы тоже знаете, что самые современные беспилотники БПЛА находятся в Кыргызстане. Начиная Байрактаров, Аксунгуров, Акинджи, все находятся только у нас в Средней Азии, только у нас в Кыргызстане. Все виды. Так? Поэтому мы уже, как говорится, не то, что боимся, не боимся, мы уже обеспечены тем, что можем обеспечивать свою безопасность своей страны. То есть у нас уже ситуация кардинально изменилась.